Сегодня на территории Якутского колледжа связи и энергетики открывается сквер в честь мастера связи Российской Федерации Александра Ильича Борисова. Предлагаем присоединиться к прямому включению с места торжественного мероприятия. Имени Петра Ивановича Дудкина в области связи и информационных технологий Александра Ильича Борисова. За всю свою яркую жизнь, пройдя все ступени профессионального роста, начиная от инженера проектно-конструкторского отдела производственно-технического управления связи Якутской АССР до руководящих должностей, генеральный директор государственного унитарного предприятия «Технический центр телевидения и радиовещания Республики Саха-Якутия», заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия, министр связи и информационных технологий Республики Саха-Якутия, Александр Ильич внес значительный вклад в развитие отрасли связи, информатизации и в целом в социально-экономическое развитие республики. Слово предоставляется Афанасию Семеновичу Владимирову, руководителю администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Республики Саха-Якутия. Уважаемые друзья, уважаемый Александра Николаевна, Илья Александрович, родные и близкие нашего любимого, уважаемого руководителя, друга, политического и общественного деятеля республики Александра Ильича Борисова. Сегодня, в этот осенний день, мы открываем сквер, посвященный Александру Ильичу. Человек, который оставляет след на земле, его имя хранится в нашей памяти. И пока его имя хранится, он жив, он рядом с нами. Человек отличается тем, что память очень цепкая и передается на многие поколения, на многие года. Ну и как мудрые наши предки говорили, человек должен гордиться своей семьей, жить так, чтобы семью помнили более 3 веков, работать и делать дела так, чтобы имя человека помнили на 9 веков. Сегодня, открывая этот сквер, мне бы хотелось отметить великую, мудрую, хорошую, нужную нам, всем якутянам, работу Александра Ильича. Где бы он ни трудился, он всегда исходил из того, что нужно людям. И век развития информационных технологий республике посчастливилось иметь такого руководителя в лице министра, в лице заместителя председателя правительства. Вокруг него всегда были идейные люди, самоотверженные, ответственные, верующие Александру Ильичу очень твердо и хорошо. Александр Ильич не делил людей по каким-то сословиям, возрастам, должностям. Он относился с истинной человеческой ценностью к человеку, с его нравственных позиций, и ценил каждого, с кем общался. Это мы видим в делах, ну и, конечно же, в тех фильмах, которые он снимал про охоту и рыбалку. Человек остается в памяти, но и, конечно же, дела его продолжают его потомки.
И сегодня мы отмечаем, что Илья Александрович, его сын, поступательно реализует незаконченные проекты отца и развивает их. Он достойный сын своего отца. Каждый из нас имеет своих друзей. У Александра Ильича есть хорошие друзья. Среди них вот Александр Иванович Ребров. Ну и, конечно же, те, кто инициировали, финансировали, создавали этот сквер. Человек, проживая свою жизнь, если он сохраняет друзей детства, обогащает свою жизнь большим количеством единомышленников и друзей, является примером. И, Александр Иванович, я с вами много общался. Конечно, у Александра Ильича много друзей, но вы настоящий друг, соратник. И дай Бог, чтобы нам всем иметь таких друзей. Каждый славен своей родиной. Сегодня здесь присутствует руководство Хангаласского улуса. Александр Ильич неразрывно был связан со своей малой родиной. Мне довелось с ним работать, будучи главой Хангаласского улуса, и многие проекты, даже не связанные с информационными технологиями, он всегда поддерживал. Мы с ним начинали выставку в районе по информационным технологиям, и это дало толчок в развитии этой отрасли, именно в Хангаласском улусе. Александра Ильича жители Хангаласского улуса любили, ценили, уважали. Я желаю, чтобы наша якутская земля славилась такими ценами. Желаю, чтобы мы были все едины, крепки, помнили, что только бережное отношение друг к другу продляет нам жизнь и оставляет след на земле. Еще раз поздравляю Александра Николаевна, Илья Александрович, с этим памятным днем. Пусть это место говорит, пусть это место действует, пусть это место вдохновляет новые поколения наших связистов. Большое спасибо. Достижения сегодняшнего дня опираются на твердый фундамент, заложенный командой Александра Ильича. Строительство магистральных и внутризоновых волоконно-оптических линий связи, расширение зоны охвата и обеспечение доступности спутниковой связи, создание республиканского портала электронного правительства, ситуационного центра главы Якутии, системы 112, развитие информационных технологий в здравоохранении республики, переход на цифровые стандарты производства и распространения телерадиопрограмм, появление сотовой связи практически во всех населенных пунктах республики, обеспечение доступа к сети интернет, внедрение дистанционного обучения, развитие материально-технической базы национальной вещательной компании «Саха» и якутского филиала Почты России, разворачивание сети многофункциональных центров по районам Якутии и многое другое. Все это немыслимо без имени Александра Ильича. Слово предоставляется Сергею Васильевичу Местникову, заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия. Добрый день, уважаемые коллеги, участники сегодняшнего мероприятия. Александр Ильич Борисов, как уже было сказано, работал на высоких ответственных должностях, и мне довелось работать с Александром Ильичем, когда он был заместителем председателя правительства, потом уже министром связи. Я работал тоже в администрации главы правительства. И этот период работы был, когда вся страна и наша республика переходила из традиционной
связи, на новый формат работы, на новую устойчивую, качественную связь, на многие отрасли и сферы переходили как раз на цифровую форму работы. И Александр Ильич подходил ко всем этим вопросам, к своим обязанностям всегда ответственно и творчески. Мы часто слышим от коллег Александра Ильича и от коллег, которые проживают за пределами нашей республики, очень приятные слова, отзывы, воспоминания об Александре Ильиче, о человеке качества, о добром человеке, который всегда помогает в трудные минуты, подсказывает. И это действительно было так. Всегда можно с Александром Ильичем поговорить о любой теме. Всегда он показывает свой интеллект, свой творческий, своеобразный подход ко всему. И это было его действительно преимуществом как управленца, как профессионала своего дела. Многие жители республики знают Александра Ильича как автора и ведущего программы «Охота и рыбалка в Якутии». Это действительно его проект, который вошел в жизнь не только всех якутян, но и многих жителей России и всего мира. В их передачах показывается вся философия нашей природы. И особенность заключается в том, что в этих передачах показывается охота и рыбалка не как способ добычи объектов животного мира, а целая культура общения с природой. Это было наглядным пособием для молодежи, для подрастающего поколения, как нужно бережно относиться к своей природе, к животному миру, чтить традиции и ценности предков, передавать от поколения к поколению. В этом и была особенность и значение этой передачи, и мы это сегодня понимаем из отзывов наших коллег, наших жителей республики. И отрадно, что это дело отца сегодня продолжается его родственниками, сыном, прежде всего Ильей Александровичем. И в будущем этот проект также имеет большую перспективу. Мы сегодня видим эти картины не только на республиканском телеканале, но и на российских площадках. Имеют большую популярность и значение. Уважаемые коллеги, сегодня действительно такое памятное событие. Сегодня открываем сквер, который приурочен светлой памяти Александра Ильича. Это дар любви, уважения к его труду, жизни. Это уважение к родственникам, детям. Пусть этот сквер всегда будет полон детьми, молодежи и будет играть свою роль в воспитании подрастающего поколения. Спасибо. От имени правительства Республики Саха-Якутия за поддержку и неоценимую помощь в создании сквера «Благодарность». Благодарность вручается обществу с ограниченной ответственностью научно-производственная компания «Импульс», город Пермь. Советник Тирон Георгий Георгиевич. Благодарность правительства Республики Саха-Якутия вручается обществу с ограниченной ответственностью научно-производственная компания «Стандарт», руководитель Дакунаев Евгений Владимирович. Слово предоставляется председателю Комитета по государственному строительству и местному самоуправлению Государственного собрания Иль-Тюмен Республики Саха-Якутия Владимиру Михайловичу Прокопьеву. Уважаемая Александра Николаевна, дети, внуки, близкие, родные Александра
Ильича. Вот в этот памятный день я вспоминаю годы, когда мы очень тесно взаимодействовали, сотрудничали с Александром Ильичем. Я с ним знаком около четверти века. И вот в разные периоды его деятельности, в разном качестве мы много раз соприкасались. Я всегда с такой теплотой вспоминаю о нем, когда он решал сложнейшие вопросы. Мне импонировало его вдумчивый, очень скрупулезный, системный подход в решении любых вопросов. Александр Ильич на самом деле внес реально очень серьезный вклад в социально-экономическом развитии нашей республики. Помню, когда на заре нулевых он рассказывал о своих идеях по цифровизации, по переходу на современные технологии. Это казалось какой-то фантазией, утопией и так далее. Но тем не менее, благодаря его усилиям, благодаря его таланту, как руководителя и организатора, все это сегодня реализовано. Вот почему наша республика сегодня в передовых позициях в целом по стране в этих вопросах. Александр Ильич, как мы все знаем, он был заядлым охотником, рыбаком. Он был защитником окружающей нашей природы. Он на самом деле внес большую лепту в просвещение и воспитание подрастающего поколения. Дорогие друзья, позвольте от имени Государственного собрания Тюменской Республики Саха-Якутия от себя лично еще раз поздравить с этим памятным днем, с очень важным, с очень необходимым днем, открытием сквера имени Александра Ильича. И, пользуясь моментом, я хочу поблагодарить всех тех, кто инициировал открытие строительства этого памятного места, тех, кто принимал соответствующие решения. Спасибо вам. Слово предоставляется Анатолию Аскалоновичу Семенову, министру инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия. Уважаемый Афанасий Семенович, уважаемый Сергей Васильевич, Александра Николаевна, Илья Александрович, коллеги, сегодня действительно, я считаю, правильное событие. Я хотел бы поблагодарить в первую очередь архитектора Марину Рожину, дизайнера Акулину Федорову, скульптора Николая Чичасова, также инициаторов проекта, это руководителя группы компании «Связь эксперта» Афанасия Гаврила Петровича, генерального директора компании «Арктик Телеком» Андрея Ивановича Реброва и более десятка компаний, на деньги которых был создан этот сквер. Это как раз говорит о многом, о том, что у Александра Ильича было и остается очень много друзей. И это, вот, как говорится, не словом, а делом коллеги, его друзья доказали, что они его помнят, чтут и любят. Также хотел выразить благодарность всей рабочей группе, мэру города, главному архитектору города, а также директору колледжа связи, на территории которого мы находимся. И, по сути, сейчас этот сквер находится на балансе колледжа. Это очень символично, потому что это сквер связистов. Очень правильное место, я считаю, такое проходное. Я думаю, что это станет любимым местом для молодежи. Тут, я вижу, не хватает еще, наверное, скамеек и как-то места, чтобы здесь люди собирались и видели образ Александра Ильича. Потому что образ Александра Ильича для меня, для молодежи, всех, кто работает сейчас в отрасли,
не только связи, но и IT, является примером для подражания человека, руководителя, отца семейства. Таким должны быть люди. Да? И вот как Александр Ильич, он всегда был современный человек, вот как коллеги сказали, что он думал о будущем, действительно, сам сквер получился очень оригинальным, креативным, да, даже с QR-кодом, наведя на который можно посмотреть, скачать книгу Александра Ильича «Связь неразрывная», то есть она будет доступна, в принципе, широкому кругу читателей, и это правильно, на самом деле. Люди должны читать, помнить историю, да, и тот вклад, который Александр Ильич сделал, а он, конечно, неоценим. Поэтому всех поздравляю с этим событием. Помним, любим. От имени Министерства инноваций, цифрового развития и инфокоммуникационных технологий Республики Саха-Якутия за поддержку и неоценимую помощь в создании сквера благодарность вручается Обществу с ограниченной ответственностью «Связь Эксперт», руководитель Ефимов Александр Робертович. Обществу с ограниченной ответственностью «Эксперт Телеком», руководитель Керемясов Евгений Анатольевич. Общество с ограниченной ответственностью «Саха Телекоммуникации», руководитель Петров Виктор Зимович. Общество с ограниченной ответственностью «Паруса», руководитель Соловьев Сергей Максимович. Благодарность правительства вручается обществу с ограниченной ответственностью СИП «Трансстрой», руководитель Петров Владислав Егорович. В общем, как обычно, все связисты работают, поэтому всем еще раз спасибо. Александр Борисов – яркая звезда на небосклоне бескрайней Якутии, и память о нем будет жить в наших сердцах. А его дела и начинания продолжатся благодарными потомками. Слово предоставляется заместителю главы городского округа город Якутск Наталье Романовне Степановой. Добрый день, дорогие друзья. Добрый день, уважаемые близкие, родные, родственники Александра Ильича. Сегодня действительно для нас всех, кто присутствует на этой территории, и не только, очень радостное и торжественное событие. Все мы прекрасно знаем, какой след после себя оставил Александр Ильич вообще для всего нашего города, для всей нашей республики. Как отметил Афанасий Семенович, действительно, Александра Ильича знают далеко и за пределами нашей республики. Мы знаем Александра Ильича как самого доброго отца своего семейства, как замечательного мужа, любящего, как замечательного дедушку своих внуков. Человек, который действительно абсолютно не отличал ни по чинам, ни по должностям. Он со всеми, от мала до велика, от любого простого рабочего, всегда умел находить общий язык и общую тему для разговора. Ни для кого не секрет, передача «Охота и рыбалка», она стала любимой передачей для всего населения нашей республики.
И точно так же мы с нетерпением с мужем всегда ждали, когда начнется эта передача, чтобы познать что-то новое в охоте и рыбалке. Человек, который любил истинно свою родную землю, он иногда занимался абсолютно несвойственными для его, возможно, профессии, занимаемой должности, делами, а это несанкционированные свалки на территории городского округа город Якутск. Сегодня мы говорим о благоустройстве городского округа город Якутск, о 3-летии благоустройства. И, конечно же, лепта Александра Ильича в этом тоже огромная. От имени окружной администрации и лично от лица Евгения Николаевича сегодня хочется выразить самые искренние слова благодарности всем его друзьям, всем его коллегам, благодаря которым мы сегодня получаем на территории нашей столицы республики такой замечательный сквер, который, я уверена, станет любимым местом для молодежи. Я очень рада, что в свое время бок о бок работала всего одним самым близким другом, таким же скромным, как Александр Ильич, с Павлом Николаевичем Кириллиным. И от него я знаю, что буквально летом тут будет установлена беспроводная связь Wi-Fi. И от него я знаю, что вот эти, как отметил Анатолий Аскалонович, скамейки будут красивые, будет где сидеть нашим горожанам, нашей молодежи, и это станет любимым местом для отдыха. Спасибо всем и поздравляю с этим замечательным днем. От имени городского округа город Якутск за реализацию креативного проекта «Сквера» и творческий подход благодарность вручается группе компании «Связь Эксперт», руководитель Афанасьев Гаврил Петрович. Авторскому коллективу проектантов архитектор Рожина Марина Дмитриевна, дизайнер Федорова Акулина Григорьевна и скульптор Чачасов Николай Никитич. Благодарность вручается Георгию Олеговичу Карамзину, директору Общества с ограниченной ответственностью УТУМ+. Александр Ильич останется в нашей памяти как человек, очень много сделавший для отрасли журналистики, печати и телерадиовещания. Слово предоставляется Афанасию Ивановичу Ноеву, помощнику главы Республики Саха-Якутия. Ütügünden ötükmanı Alexander Nikolaevna Илья Александрович онна бары бүйүнгү терәһәнгә кытты калбит күндү доғаттар. Добрый день, дорогие друзья. Улу убайбыт алампа этен турар. Туакка да тоян народтан тутун народка туалан ден. Биһиги доғорбут, убайбыт, коллегабыт Александр Ильич өрсылларга связь хакайдигер эребол бакка Россия хайдитигер улахан калатын киллер бит тухута бияка түрген интернет қаз бидди улуска связь вышкалара тураннар бәдин кемигер сотовой связь кирите билеген биһиги жоммут сергебит хакайдын олоқтақтара күннете
WhatsApp-ынан арағы үйтігер арас соның тарғадар боллақтарына ол барыта Александр Ильич Связькі үлілігіден қайдақта құрдық диреңдік толкүйдан хайынлар бұд үтеуді болар. Онна хақахерін радията, телевидениеті хайдетігер Александр Ильич сағал қайдық үлілән, онна иннекіні көрін телевидение радио хайдетін программатын білеметерін орын. Қаз бидден әйлекке бұл телевидениені спутниктен ұлан баран нәйлекке тарғатар күрдіккіна станциялар турбуттара бәдін біреметігер улағанлық бұ хақа херин правительстватын халалтатын үлеті нәйленне өйханата ұқтутугар хайдетігер улахан ұрулла аты. Онна бейі қаяндағаны әтектақпыт Александр Ильич бұ аңардыс связь онна бейге бұ әйгебіт Түрген интернет сайдитин әйгетігерері болбаққа жонын норотын историята бай культурата хайдаргар үллән кәділі. Ол күрдік кене тележурналист, журналист бұғытынан бұ хақа херин бұлтта балыға ден, охота рыбалка ден беріне толкуйдан оңырын бәті таңан 200 бейінікке беріне белемнен хақа херин олықтақтырғар Россия телевидениені көрәтші аудиториятығар андойду балығы бұлту тартатшыларғар бараларғар оңырын бәләғ ұмбыта, оның оран қалдар бұта бұл кең история болар. Оның күнді таварыстар, күнді тоғыттар. Александр Ильич халаятчы, онна бұл жоғырдақ, хақа мұндыр кейді болының бұғытынан журналистикаға қалдар бұт солы ihe, бігеге бұл кен тұттар бұтер. Онна бігеге кәлер өттігер мана хайынлары бұтер. Олық болар ден мен әдеқім бағарауын. Онна Александр Ильич бұл келдер бет үлетін қамнағын қылатын бұл үйететерге ұтылды бұт үлелер қамнастар, кені төрәбіт тоқтырығар, төрәбіт нәйлегер, культурно-спортивный комплекс кені атын сүгір болла. Онна Александр Ильич тұғынан тоқтағаны жон серге астына ағарғар, онна әлбәғі білергер, бары доғыттара, таварыстара, биргөлләбі коллегалара кенең оран тахардылар. Онна бұ жығылысқа көріп бұтығар. Хақабыт сирен келбәр кейінігер. Бұ Связь техникумын халалтата ян, кеннер сир береннер. Бұ бәртәқа ескі бері бүгін ария Онан бейі жығылысқа көріп бұдылықта оқтыра. Хақа херін жона сәргеті. Манна кәреннер бүгін көрбөтақ істебетақ болдақтарына күннеті кәреннер. Қаз бидді кейі Александр Ильич үппіт беретін көрбіт кейі, онна көрер кейі, манна бұл скверге кәреннер, оларыннар, сенянаннар, Александр Ильич келдербіт үлләбіт үлетін, онна народын хайдеті келдербіт қылатын көріяқтары істияқтары ден ханығын. Онан жығылысқа көрат халалтатығар, онна бұл жығылысқа көрат бары олықтақтырғар бұл сквері үшігөйдік көрін істен бұл хайдар бұтермен үңірекін бағарауын. Дорогие друзья, я хотел бы сказать, что Александр Ильич был талантлив во всем. Он был талантливым руководителем, яркой личностью и оставил как журналист, тележурналист, яркие передачи. 252 передачи «Охота, рыбалка» были сняты, и он ездил по всей республике и сделал такие прекрасные передачи даже с Хабаровска, с Сахалина, так? Поэтому мы должны этим гордиться и должны это продвигать. Большое спасибо всем коллегам, друзьям, Арктик Телекому, Андрею Ивановичу Реброву, Анатолию Скалуновичу Семенову, министру связи, да, за ту работу, которую вы проводите в увековечении памяти нашего большого друга, соратника и большого человека Александра Ильича Борисова. Большое спасибо. Благодаря Александру Ильичу и его команде удалось поднять престиж нелегкого труда охотников и рыбаков Якутии. Показать всему миру красоту нашей любимой природы, традиции охоты и рыбалки народов республики, их особое бережное отношение к природе.
Этим Александр Ильич оказал огромное содействие продвижению положительного имиджа республики и организации основ развития туризма. Являясь автором и ведущим популярной в народе телепередачи «Охота и рыбалка в Якутии», стал одним из немногих добившихся признания в России и за рубежом. Сегодня эстафету подхватил его сын Илья Александрович Борисов. Слово предоставляется Илье Александровичу Борисову, сыну, ведущему телепрограммы «Охота и рыбалка в Якутии». Здравствуйте, уважаемые присутствующие, друзья, коллеги, родные. Сегодня очень знаменательный день для меня, для нашей семьи, для его близких. Мы все очень рады тому, что память нашего отца, дедушки, мужа будет увековечена не только, как уже сказали, передачами, книгой, но теперь и этот памятник, для меня сложно сказать, это действительно сквер, целое сооружение. И думаем, что над дизайном мы все вместе работали с его друзьями. Мы с семьей тоже очень плотно сотрудничали, как с проектантами, отдельно им спасибо тоже. Вот. И немножко необычно у нас получилось, мне кажется. И мне кажется, что Александр Ильич был бы очень рад этому. Он же как человек творческий, как человек с таким тонким подходом, он всегда любил немножко все делать не как у всех. Ему нужно было всегда делать лучше. Если он старался что-то делать, он должен был быть лучшим в этом деле. И сегодня мы уже все с вами услышали от его коллег, от его друзей о его по профессиональном поприще, о том, что чего он добился, как он начинал и достиг действительно высоких чинов. И все это уже отметили. А мне, как его сыну, как продолжателю его идей, проектов, немножко хочется рассказать о его творческой составляющей. Действительно, человек успешный, он успешен во всем. И его передача «Охота и рыбалка в Якутии» на самом деле зарождалась еще, наверное, когда я был совсем маленький. Тогда, охотники и рыбаки в якутской семье, это практически в любую семью ткни пальцем найдется охотник и рыбак. Это безусловно. И тогда все начиналось с обычной любительской камеры. Вот прямо я помню, что мы поехали в Москву, и если не ошибаюсь, это был Горбушкин двор, и мы купили там обычную любительскую камеру. С этого и все началось. Любой наш отпуск, любой выезд всегда сопровождался с камерой. Вот как действительно раньше была такая передача замечательная «Сам себе режиссер». Я всегда с собой беру видеокамеру. Это было точно про моего отца. Он любой выезд, любое что-нибудь неординарное, он всегда все снимал. И когда накопился довольно-таки большой архив, у него возникла идея, а что вот вообще с этим делать? Я снимаю там, здесь, охоту и рыбалку. Тоже, естественно, все выезды на охоту были запечатлены на нашу любительскую камеру. И тогда у него возникла идея, а не сделать ли передачу? Изначально он как непрофессионал в этом направлении, он ходил на НВК в то время. Вообще всем, кто занимался, так скажем, телевидением, всем предлагал. Но в тот момент это направление было, такое, так скажем, не очень актуальное, не очень интересно, никто его не поддержал. И в итоге сейчас эта передача это была первая передача, наверное, которая вышла за пределы республики на федеральный уровень, на уровень нашей страны и добилась успеха. На сегодняшний день действительно мы выходим уже на федеральном канале «Дикий». До этого выходили на телеканале «Охота и рыбалка», стрим. Присутствуем в социальных сетях, в том числе в YouTube, на видеохостинге. И довольно-таки еще отцом был заложен такой фундамент крепкий, мощный, что продолжать, конечно, после такого фундамента. Первое время мне было довольно-таки сложно, потому что я сам
боялся, честно скажу вам, что боялся немножко уронить уровень, не достичь того уровня, который уже поставил отец. Но вроде бы потихонечку у нас получается. Передачи мы снимаем и будем дальше продолжать снимать, потому что это этот проект основной, который, наверное, был в творческом плане заложен моим отцом. Но не только телепередача, это вот одна из идей реализованных проектов. Еще у моего отца были и другие идеи, которые, к сожалению, он не успел реализовать. И сегодня мы стараемся все эти идеи довести до логического конца. Может, многие из вас и знают, в этом году вышел в прокат наш фильм «Сурагасо». Это тоже была идея, которую начал реализовывать мой отец. Вот сейчас мы ее довели до конца в этом году, вышли в прокат, и скоро он появится в онлайн-платформах. Еще одна идея была, это когда он уже закончил работать в правительстве на государственных чинах. Это туристическая база, глэмпинг-парк «Берег легенд». На сегодняшний день мы с супругой продолжили это дело. Сегодня это одна тоже из успешных туристических баз. Это тоже был один из проектов моего отца. Думаю, что отец очень был бы рад сейчас здесь. Рад не просто того, что увековечили его память, а том, что его память действительно жива, и жива в сердцах, и в умах его друзей, его команды. Я бы очень хотел поблагодарить всех тех, кто здесь присутствует, особенно его близких друзей Андрея Ивановича Реброва, Павла Николаевича Кириллина, Гаврила Петровича Афанасьева, Афанасия Ивановича Ноева и всех-всех-всех. Екатерина Петровна подошла тоже. Это те люди, которые на самом деле двигают, и до сих пор вот они двигают вперед. Все благодаря им появилась и книга, и сейчас вот этот сквер появился. И даже в фильме они приняли участие непосредственное. Разрешите вам сказать огромное спасибо от имени нашей семьи. И надеюсь, благодаря этому скверу память об Александре Ильиче будет не только в его близких друзьях, но и в широких массах, в том числе и студентов колледжа связи. Спасибо всем. Александр Ильич – человек незаурядный, и памятник ему необычный. Как зарождалась идея о памятнике и как она воплощалась в реальность, расскажут нам друзья, коллеги, которые приложили для этого много сил. Над сквером работали авторский коллектив, архитектор Рожина Марина Дмитриевна, дизайнер Федорова Акулина Григорьевна, скульптор Чачасов Николай Никитич, исполнитель работ Киприянов Афанасий Владимирович, ООО «Ректайм». Сегодня мы являемся свидетелями этого торжественного мероприятия благодаря спонсорам, руководителю дирекции группы компании «Эксперт» Афанасьеву Гаврилу Петровичу, генеральному директору акционерного общества «Арктик Телеком» Реброву Андрею Ивановичу и Тирон Георгию Георгиевичу, советнику по вопросам стратегического планирования и управления проектами ООО «НПО Импульс». Встречаем также Ефимова Александра Робертовича, ООО «Связь Эксперт», Керемясова Евгения Анатольевича, Эксперт Телеком, Петрова Виктора Зимовича, Саха-телекоммуникации, Соловьева Сергея Максимовича, ООО «Паруса», Докунаева Евгения Владимировича, НПК «Стандарт», Петрова Владислава Егоровича, СИП-Трансстрой, Карамзина Георгия Олеговича, директора общества с ограниченной ответственностью «Утум Плюс», Борисову Марию Витальевну, невестку индивидуального предпринимателя, и Борисова Игоря Анатольевича, племянника Александра Ильича Борисова. Добрый день, друзья, коллеги. Родной для Александра Ильича коллектив технического центра телевидения «Радивичане», а ныне акционерное общество «Арктик Телеком», свято чтит память нашего первого генерального директора,
человек, который стоял у истоков зарождения нашего предприятия и его развития. Он создал команду, которая разработала и реализовала программы развития республиканской сети телевидения и радиовещания. И когда Александр Ильич, уже будучи зампредом, он часто очень вспоминал и гордился, и ценил, что программа развития высоких технологий была одна из немногих программ, которая реализовалась практически на 100%. Вот, ну, про Александра Ильича сегодня все мы здесь знакомы, друзья, товарищи, много говорим. Вот, я бы коротко хотел поделиться с тем, что действительно, когда мы думали, как увековечить память Александра Ильича Борисова, мы думали, как можно памятникам передать многогранную личность Александра Ильича, как государственного деятеля, как профессионального связиста, любителя природы и телевизионного ведущего программы «Охота, рыбалка и икры». Ну, в одном камне, в граните, ну, практически это невозможно изваять. И благодаря вот творческой группе архитекторов во главе Марины Рожиной нам удалось это сделать. Очень получился креативный, харизматичный и привлекательный сквер, информационный стенд. Ну, практически такой, так скажем, оригинальный, как и сам Александр Ильич, как он был. Вот. Поэтому сегодня это все увидим. И хотел бы еще добавить, что действительно, когда Александру Ильичу в прошлом году исполнилось 60 лет, была подготовлена и издана книга, которая называется «Связь неразрывна». Вот, теперь эта книга будет доступна всем посетителям, которые будут приходить на этот сквер. На сквере установлен QR-код и доступ на электронную книгу о Александре Ильиче Борисове. Вот. Но я вот хочу, пользуясь случаем, конечно, поблагодарить всех, кто принял участие в строительстве этого сквера. Гавриил Петрович Афанасьев и группа компаний «Связь Эксперт» практически день и ночь здесь работали над строительством этого проекта. И, естественно, нашего генерального подрядчика, это компания ООО «Ректайм», вот. Ну и наших архитекторов, которые вели авторский надзор. И, в принципе, мы все по проекту здесь сделали. Вот. Пользуясь случаем, я вот сейчас хочу вручить от компании «Артик Телеком» друзей, товарища Александра Ильича за помощь в строительстве вот этого сквера, вручить благодарность Киприяну Афанасию Владимировичу, компания ООО «Ректайм». А также разрешите вручить книгу об Александре Ильиче Борисове «Связь неразрывна». Тут практически вся жизнедеятельность описана. Очень много друзей, товарищей свои статьи дали. И эту книгу разрешите вручить заместителю председателя правительства Сергею Васильевичу, так скажем, зампреду о зампреде. И, конечно, Александр Ильич говорил, что очень гордился, что он с Хангаласского улуса и очень много сделал для процветания Хангаласского улуса. Поэтому очередная книга Олегу Валерьевичу, главе улуса, главе Хангаласского улуса. Главное, есть представитель Хангаласов. Ну и Марине
Рожиной, чтобы знала уже подробнее о личной жизни Александра Ильича Борисова. Вам спасибо большое, Марина. Да. Спасибо. Добрый день. Сегодня очень хороший знаменательный день. Мы с Александром Ильичем познакомились в сентябре 2014 года. Он меня пригласил, и вот с того самого момента я и друзья, коллеги делаем большое серьезное дело, чтобы в каждый уголок не только Якутии, но и соседних регионов можно было прийти и свободно общаться и по мобильной связи, и по другим средствам. Спасибо. Ну, хочу сказать спасибо всем тем, которые помогали. В первую очередь, это городу Якутску за то, что все очень быстро согласовывали, всегда помогали во всем. Ну, огромное спасибо родному колледжу, Гаврилу Евгеньевичу, Махталитет, ну и всем тем, которые помогали. И будем помнить Ильича. Для торжественного открытия стенда приглашаем Александру Николаевну Борисову, супругу Александра Ильича, и Илью Александровича Борисова, сына Александра Ильича. Пожалуйста. Александр Ильич Борисов всегда шел в ногу со временем, имея разносторонние интересы и своими силами строивший будущее родной Якутии. Поэтому подход к концепции сквера выбран современный. Портрет Александра Ильича выполнен методом перфорации, который при приближении превращается в арт-объект, напоминающий перфокарты первых ЭВМ, с которых начинались цифровые технологии. Далее плавно переходит в фотопанно, напечатанное новыми технологиями, как свидетельство тех прогрессивных идей и решений, в которых участвовал наш герой. Это своего рода погружение в мир его глазами, раскрытие разносторонней личности через информационные окна его фотографий. Также, сканировав QR-код, любой горожанин может получить доступ к электронной версии книги об Александре Борисове «Связь неразрывна». В одном из интервью Александр Ильич сказал: «Счастье быть отцом, дедом. Собираешь свою большую семью и выезжаешь за город, на природу, кататься на лыжах, на сноуборде, да просто дышать чистым, свежим воздухом. Смотришь, как радуется внук, как счастливо улыбаются дети и жена. Это, наверное, и есть основа жизни». Александр Ильич был замечательным сыном, любящим мужем, справедливым отцом, мудрым дедушкой. И сегодня здесь присутствуют родные Александра Ильича. Александра Николаевна Борисова, супруга, Илья Александрович Борисов, сын ведущей телепрограммы «Охота и рыбалка в Якутии», Борисов Игорь Александрович, генеральный директор ООО «АЭП Капитал», Борисова Мария Витальевна, невестка, Розалия Степанова, сватья, Саша Борисов, внук, Аделина Борисова, внучка, Артем Борисов, внук.
Слово предоставляется Александре Николаевне Борисовой. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня знаменательный день, который мы ждали с большим нетерпением. Открытие памятника Александру Ильичу. Александр Ильич, в общем-то, был достаточно скромным человеком. Он не особо себя афишировал, но за него это делали его дела. То, чем он занимался, всегда находило отклик и всегда обращало внимание. И вот в связи с сегодняшним событием я, конечно, хотела бы выразить слова искренней благодарности всем тем, кто причастен к открытию памятника. Огромное спасибо друзьям и коллегам. Спасибо авторам данного проекта. Спасибо всем тем, кто принимал участие в реализации этого проекта. Для Александра Ильича, как и для многих творческих людей, главным было не бронза, не гранит, не памятник. Главное для него было реализация его идей и проектов в жизни. А реализуя свои проекты и идеи в жизнь, он всегда имел такую возможность, как собирать людей вокруг одного дела. И эти люди становились порой совершенно противоположные друг другу, становились единомышленниками. Таким образом, он объединял людей в одну команду. И вот, несмотря на то, что его с нами не стало, сейчас люди тоже объединились в одну команду. И, конечно, мы очень благодарны за то, что вы все, вот кто был назван сегодня, приняли участие в создании вот этого замечательного проекта, в реализации его. И получается, что, несмотря на то, что его нет с нами, он нас всех объединяет одним делом. И это очень важно сегодня. Вообще, сама задумка и сам памятник получились необычными. Это все, наверное, действительно, как Илья сказал, Александру Ильичу понравилось бы. Он сам был таким человеком, который притягивал к себе инновации, творческих людей. Он был своего рода таким вот двигателем в развитии отрасли связи. Ну и еще интересно то, что о профессиональных качествах все здесь стоящие знают, потому что здесь в большинстве своем находятся соратники, коллеги, люди, которые имели дело с ним на государственном поприще, в профессиональном деле. А вообще поражает, конечно, не только его профессионализм, но и круг его интересов, который был достаточно широким. О том, что он был заядлым рыбаком и охотником, говорит передача. Это то, что он был спортсменом, можно было увидеть во многих соревнованиях его. И много-много такого, где он воплощал себя не только как профессионал, а просто как человек, интересующийся жизнью, увлекающийся разными делами и хобби. И все его интересы всегда находили воплощение в масштабных делах. То есть это не только профессиональные, это эсэхи, которые он организовывал, это спартакиады, это многие другие мероприятия, в которых он был или зачинщиком, или, по крайней мере, участником. И вот мне, как супруге, хотелось бы еще раз поблагодарить всех за ту память, которую вы имеете об Александре Ильиче. Ведь память сегодня – это очень важная. Память – это наша жизнь с вами в настоящем. Это уважение к человеку. И еще раз позвольте выразить огромную благодарность всем,
кто участвовал в этом проекте, всем, кто принимал участие в организации, в финансировании, в подрядных работах и во многом-многом другом, вплоть до того, что здесь надо было добиваться и разрешений, и много чего. И все это сделано в очень короткие сроки. Это говорит о том, насколько люди уважали Александра Ильича. И, естественно, наша семья всегда будет вам благодарна за это. Спасибо. Не случайно выбор места сквера Александру Ильичу Борисову. Сквер у колледжа связи как напоминание будущим связистам о выдающемся человеке, сделавшем прорыв в развитии отрасли связи и заложившем фундамент для дальнейшего продвижения цифровых технологий в республике, как дань старшему поколению связистов. А город, в свою очередь, получил еще одно замечательное место отдыха, чистота и порядок которого теперь в надежных руках будущих связистов. Слово предоставляется